на поверхность моря, то есть я луна, и загорались звезды. Как чудесен мир, правда? Какое счастье, что мы с тобой родились русалками. Как настоящее счастье, сестренка. Да. Смотри, вот она плывет. Русалочка, скорей к нам. С днем рождения, сестренка. Мы за тебя так рады. Ну, ну что ты нам расскажешь? Ничего. Как ничего? Что ты там видела? Корабль. Люди в нем. А среди них кто? Кто? Так, никого. Мне не здоровится простить. Мне хочется побыть одной. Какая странная. Больна. Видно, чуть дышит. Это в день такого торжества. Ну позвать бабушку, так, да, поскорее. Бабушка поможет. <свист> праздником тебя, с днем именин. Носи на счастье. Спасибо, бабушка. Ты что с тобой? И впрямь больна. Ты мне лучше расскажи, как ты провела там свой первый день. Скажи мне, бабушка, что выше неба? Ну, вопросики у тебя. Откуда же мне знать? А зачем тебе? О, бабушка, увидела я мир другой. Там все, другое все. может, люди тоже способны покидать свою землю и улетать туда. На небо! Выше неба! О, бабушка, наверное, хорошо бы человеком, правда? Ну, что-то я не слышала, чтобы люди улетали на небо. Иное дело души бессмертные. Что такое душа, бабушка? Это такая способность любить. А что значит любить? Любовь это глупое чувство. Представь, когда один влюбляется в другого, то он не может ни есть, ни спать. В общем, жить без него не может. Она похожа на болезнь. Значит, любовь это болезнь, да? Это болезнь, это болезнь. Но самое ужасное, что друг для друга они пожертвовать готовы всем. Покоем, счастьем, славою своею и даже жизнью. Покоем, счастьем, жизнью. О, бабушка, я полюбила! Я полюбила, бабушка! Что за ерунду ты веришь? Русалки не умеют любить! Человека! Было на корабле украшенном огнем. Ты слышала? его все назвали великой. Стефан. Проезд только строили в честь дня его рождения. Какое черное совпадение, боже Вдруг... Вдруг небо, Заштормило синее море, Ветер швырял корабль с щеп, Двое волны поднимались выше мачты. Куда был раз, Другой на дно Стремители стрелы! Быстрее, птицы! Думаю, уже хвост стал противен! Ну-ну! Разговорилось больно! Да как ты без хвоста плавать станешь? К тому же это красиво! Что потом? Потом они ушли. А чего же ты расстроилась? Они ушли к себе, а ты к себе. Ведь вы живете по разные границы моря, и переступать их никому нельзя. Ведь а я люблю его, бабушка. А кого любишь? Мальчишку, принца? Не смейся, бабушка. Мне кажется сейчас, что я уже не русалка кого. А кто же ты такая? Мне кажется, я человек почти. Вот только хвост. Вот именно, что хвост. Знаешь ли ты, что люди душа, сдалась тебе эта душа. Триста лет живут русалки, триста лет свободные мы, жители морей. А на земле свободы ты не сыщешь, и люди все разделены враждой жестокой, безумные. В погоне за богатством они скорее уничтожат землю, но не уступят ничего друг другу. Я приняла решение жить на земле с людьми. Погуляй немножечко в саду. Ну, погуляй немножечко. Не очень нужно. Ой, но ну всем! Всем что-то нужно. И мне, мне вот это, вот это все было так нужно. А ты опац сорвала. И между прочим, он был научный. Но я пришла тебя о помощи просить. О помощи она меня пришла просить. Да я же. Ведьма. Ведьма. ведьма, ведьма, а ведьмы никому не помогают. Вот превращу тебя сейчас! Да, да, приводи, пожалуйста. За этим я и пришла. В кого же? В человека. Говорят, что ты волшебный напиток приготовить можешь. Если его выпить, то безобразный хвост раздвоится и превратится в пару странных ножек. Ну, допустим, могу. А зачем тебе ноги? Я полюбила человека, юношу, прекраснейшего принца, полюбила. Да зачем тебе эта любовь, а? Она другим дается даром, а тебе за нее. Мне платить придется. Я заплачу. Что? Да за жизнью. Зачем мне жить на свете без любви? А я и без нее прекрасна. Мне нужно поскорее на землю. На землю нам надо поскорее. Но тебе да. придется остаться без голоса. Как это без голоса? А вот так. Он нужен мне, и все. А тут вот твой голос. А как же я буду разговаривать с принцем? А петь? Значит, я больше никогда не буду петь. Но чем же я смогу ему понравиться? Понравишься ты ему. Понравишься. Ведь у тебя остаются твои говорящие глаза, нежные ручки и длинные волосы. Понравишься ты ему! А понравишься! Мускай, видимо, нельзя ли вместо голоса взять что-нибудь другое? Что? Что-нибудь другое? А если нельзя? А ну нельзя! Жалко, да! Жалко, очень жалко! Тогда ступай! Проваливай! Уходи отсюда! Жалко, видите ли, им. Ну и не надо. Хорошо, я согласна. Согласна? Согласна. Я согласна отдать бабушке-ведьме свой голосок. Ну а бабушка-ведьма сварит ей напиточек вкусненький, пальчики оближешь. Русалочка выпьет его И ее хвост Раздвоится И превратится в пару Стройных ножек Но на, на каждый твой шаг Будет причинять тебе Невероятную боль Будто бы ты ступаешь По стрижу ножа И если принц Да-да-да Не полюбит тебя Ты умрешь уже восходом солнца. После его женить было другой, ты превратишься в морскую пену. Я прошу хорошо об этом подумать. О, моя... Я согласна. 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 Эй, вы, бездельники, в лабораторию никого не впускать! Опыт идет! Опыт! Салочка, да вот ты мне! Мы так что Ой, а что вы сейчас делаете? Все тебя ищут! Мой отец, твоя детка заберет тебя на большой зарплат. почему же я с вами говорю? Как почему? Тебе не нравится с нами разговаривать? Нет, птицы. Я голос отдала морской колдуне, чтобы человеком стать. Ну вот я разговариваю с вами. Вы же слышите меня, правда? Конечно, слышим, русалочка. У тебя такой чудесный, нежный голос. Неужели меня морская ведьма решила обмануть? И просто захотела напугать, чтобы я осталась с ней. Если это так, сейчас проверю. Ой! Салочку. Что с тобой случилось? Ты, наверное, наступила на колючку, да? Нет, птица, я просто оступилась с непривычки. Сейчас еще попробую. А потом, а потом в твою жизни всем тебе дороже. Ах, Посмотри, сейчас он поднимется на горку, и ты его увидишь, я боюсь. Не бойся, русалочка, он очень добрый. Что же я ему скажу? Пожалуйста, назови свое имя. Русалочка. Вот опять. Ты что-то говоришь, но я не слышу. Говори громче. Ну я же говорю громко. Как странно. Ее губы Почему произносят какие-то слова. У меня не слышит. Но я ничего не Пистите, слышу. Ведь дети слышали? Я ведь слышу, как шумит море. Как щебетят птицы. Я, тенец. кажется, поняла. Морская ведьма, как же ты жестоко! Меня будут слышать все, все! кроме людей. Не огорчайся. У нас во дворце есть хороший врач. Он тебя вылечит. Нет? Ну почему ты так думаешь? Скажи, ведь раньше ты говорила? Вот видишь. А откуда ты здесь появилась? А, ты прибыла из-за моря, да? А где твой корабль? Почему то одна? Сколько загадок. Послушай, ты попала в кораблекрушение. Все твои родные погибли, а ты чудом спаслась, но за сколько потеряла голос? Прости. У тебя горе, а я здесь болтаю всякие глупости. Но это все потому, что ты мне очень нравишься, и я хочу тебя немного развеселить. Ты разве не любишь сказки? Когда я был маленький, я больше всего на свете любил слушать мамины сказки. Но мама умерла давно, и теперь я их придумываю сам. У тебя есть мама? Тоже нет? Как странно. А кто же тебя любит? Отец? Бабушка? Сестры? У меня тоже есть отец. И мачеха. Вот только сестры нет. У меня такое чувство, как будто я тебя где-то уже видел. Не могу вспомнить. Может быть, во сне? У тебя такое чудное лицо. Его невозможно забыть. Во а взгляд у тебя такой ласковый, такой нежный. Кто ты? Ты моя сестра. Ты хочешь быть моей сестрой? Сестра моя русалочка. Я буду тебя так называть, пока к тебе не вернется голос, и ты сама мне не назовешь свое имя. Теперь мы будем всегда вместе. Ты этого хочешь? Пойдем. Теперь ты будешь жить во дворце. Я тебя познакомлю со своим